Чтобы узнали о ситуации, в которой здесь стоит палатка и стоим мы. Мы жители 101 микрорайона, университетский 21. Вот здесь дети наши, внуки у кого и жители. Мы сюда пришли не по своей воле. Сюда нас пригнал пан Ярошенко Владимир Иванович, который хочет за наши квартиры, которые люди прожили много лет. Большие-большие деньги. Насколько вчера пришел пан Ярошенко, пошли разговаривать, Финн сказал, с каждым отдельности буду рассказывать, кому сколько денег за квартиру. Но это цель. Обращаюсь сейчас к жителям города Кировоград. Мы не бомжи, не подумайте, что як рассказывают наркоманы и алкаши здесь. И многие люди работают. Те, что сейчас меняются днем и ночью, они так же самое живут, у них у каждого семьи есть. И никто мы не проплаченные, как некоторые рассказывают, что это политическая палатка. У нас мы ни за какую политическую партию не идем, никого мы тут не рассказываем. Сейчас я хочу обратиться. Кузьменко Сергей Анатольевич, Шанон и Сергей Анатольевич, если вы хотите рассказать за э, дрова, которые здесь находятся и которые топятся здесь, вы лучше расскажите, кто нам их привез. Я так думаю, что это вы нам их надали для того, чтобы мы не пришли в вашу в ваш кабинет и не стали там со своими детьми спать и жить. Нам надали сюда этого мы не знаем нам привезли палатку дали нам привезли сюда спальники матрасы правда люди с кировограда несут нам консервацию несут продукты это большое спасибо им от сладкой жизни я уже говорила от сладкой жизни от той которую нам сделал пан ярошенко и остальные все нам несут сахар я так думаю что это от него сахар кофе и чай наверное это он хочет загладить свою вину чем-то Значит, Писаковская Анастасия Геннадьевна. И у нас есть фирма «Антар». Это Иванова и Эльвира Анатольевна, которая лишила нас и наших детей некоторых. жилья, которые 23 февраля 2015 года купили нас. А насколько нам сказала, я не боюсь, я скажу, да под этим лжи. Иванова Эльвира Анатольевна не приезжала, не покупала наши квартиры. Сам пан Ярошенко делал сделки купли-продажи четырех квартир 23 февраля в 7 часов вечера. Дал Песаковский да, Анастасии Геннадьевны. Сама Песаковская, когда мы поехали в четыре семьи, поехали к ней, показали документы, которые у нас есть, она сама рассказала нам, как вся сделка происходила. Пускай скажет сейчас, пускай подают суды на нас, пускай скажет, что такого не было. Ярошенко Владимир Иванович говорит, что он не хозяин этого дома. Да, он не хозяин, никогда в жизни хозяином не был, по закону. Но то, что бандитским, получается, вот этим всем путем завладели большим общежитием, и фуршет, магазин, который находится на 101 микрорайоне, он никогда не принадлежал никому. Это кусочек нашего дома, университетского 21. Просто мы обращаемся ко всем. К Райковичу, к Кузьменко, Коваленко Сергея Анатольевич, который, Сергей Петрович, который улыбается. Улыбается от радости, от того, что, как он мне сказал, ты первая и пошла за людей, и твою первую квартиру продали. Шанона Сергей Петрович, в этом нету ничего смешного. Потому что я здесь нахожусь и днями, и ночами, не из-за того, что мне здесь хочется, или мне кто-то здесь проплатил, как некоторые пишут, по 1000 гривен. Потому что я не знаю, куда мне возвращаться, или в палатку, или на университетский 21. А сейчас я вас прошу, пожалуйста, вместе с нами, давайте пойдем до Шановных, ну вообще-то хотим до Кузьменко попасть. Давайте пойдем в облдержадминистрацию. Пускай Кузьменко расскажет нам за палатку, я за 44 тысячи здесь стоит, откуда мы взяли 44 тысячи. Из-за дрова, потому что то, что писать и говорить он может. Давайте у него сами спросим, и мы, и вы, пожалуйста. Пойдемте? Пойдем. Пойдем, конечно. Так.